Масштабні пожежі спалахнули через масовану дронову атаку по Одещині, ангар з технікою, просто десятки одиниць техніки, будівля станції технічного обслуговування, сонячні панелі на відкритій території, чотириповерхова промислова будівля, пошкоджена обмінбудівля, автозаправну станцію, також пошкоджена критична інфраструктура. Разом з рятувальниками пожежі ліквідовують пожежний підрозділ Національної гвардії України, добровольці, підрозділ Одеської міської ради. Через повторний сигнал повітряної тривоги усім доводилось йти у безпечне місце, через що вогонь знову розгорався. Проте наразі все під контролем, усі працюють за попередньою інформацією. Загиблих і постраждалих немає. Может, судьба так распорядилась, я открываю двери в коридор, и тут просто прилет, все сыпется, стул пыли, двери вот это вот черный выход наш вылетает, вот насыпется, естественно, страшно. Еще одна гнетала то, что у, ну, люди забоялись, естественно, крики, плачи. Было очень страшно, и дальше потом тоже были прилеты, вот тут, там. Я даже не знаю, меня, что сказать, у меня просто нет слов, так, не знаю, как это даже объяснить, этот страх. А вдруг что? А вдруг вот сюда попала, и сейчас к нам, и это когда последняя минута, ну, слава богу, нас все обошло. Слава богу, с нами все хорошо уже. И для... жалко людей, конечно, которые вот без окон остались, без дверей. Особенно вторые, третьи этажи, нас еще первый этаж плюс-минус как-то обошло. А вот сверху это просто страшно, особенно то, что в коридорах творится. Крыши у нас, естественно, полностью нет. То есть мы уже не знаем, как будем, но надеемся на лучшее. У нас окна, окна, только они просто не закрываются. Ну, там придется менять, но все же. Пока так, пока в тепле. То есть нас, я говорю, обошло, нам еще повезло. А тем, кто выше, уже полностью надо менять. Так вроде во дворе окна нет, во дворе, только вот эти, которые на улицу, видно волной. Да я вообще после инфаркта так еще вот это, 12 ударов я насчитала, 12 взрывов вернее. Не знаю даже, ну вот один рядом, да они как бы все рядом, что жужжали шахеды и сразу взрыв. Жужжение и сразу взрыв получается. Бомбоубежище аж там на зоре где-то, пока добежишь. Оно ж так, после первого взрыва сразу свет выключила, все темень на улице, дома темно, газ у меня сразу вырубился, но потом правда ночью включила был уже. Я сижу одетая прямо под входной дверь, дверью вот так вот, да, так прислонилась и и Богу молилась, как говорится. Правда, на русском рассказал.